Я хочу надать слово э, специалисту областного управления с выхования и спорту Людмиле Я приветствую. Дорогие ребята, уважаемые взрослые, разрешите мне от областного управления физоспитания и спорта приветствовать вас в этом зале. Вы уже победители своих туров, поэтому получите э, грамоты как лауреаты областного тура. Но ну, и есть цель побороться за призы, которые Лариса Васильевна уже э, с бригадой приобрела э, в память об э, этом конкурсе. Ну и, конечно, те, кто лучше всех знает историю Олимпийского движения, вот, то есть ребята, которые покажут очень хорошие результаты первое, второе и третье место, получат ценные призы. А, я бы хотела сейчас очень коротко сказать по организации, как мы будем с вами это делать. Значит, у нас две группы. Малыши, да, как мы говорим, любимые и старшие. Поэтому 27 человек у нас малышей. За первым, первый один раз зайти в кабинет, то 18 человек. То есть у нас Спасибо. А как А Как пропустить? Просто окей, дальше на любой нажмите. Любой вопрос надо вот так. И поехали дальше. Ищи с вами на этом Так, наши переможці. Третє місце і диплом. Обласного туру всеукраїнського конкурсу з навечі Олімпійського спорту отримує учениця Кам'янської школи Нікопольського району Клименко Дая. От тобі, пожалуйста, от таку. Друге місце і диплом. Нагороджується Клименко Діа, учениця Кам'янської школи Нікопольського району. Отлично. Можете? Ми тобі на ползуємо постоянно мучаємось.